Приветствую, друзья! Вас на канале Ремонт это просто. Сегодня мы с вами сделаем теплый пол своими руками. Для этого нам понадобится гофра, вот такая вот тоненькая, 10 мм. Нам понадобится сам теплый пол, это нагревающий кабель. Также нам нужен будет термодатчик, потому что здесь входит в комплект сам датчик, который уходит в пол, внутри находится. Также монтажная лента. И нам понадобится еще дубля, рулетка и, естественно, перфоратор. Итак, нам нужно самое важное. Мы сейчас с вами находимся на кухне, которую мы совместили вместе с балконом. У нас будет отдельно кухня и отдельно столовая. Очень важно сразу же определить, расчертить, где будет стоять мебель. Вот здесь вот у нас будет стоять кухонная часть. По правой стороне мы уже ее отделили, разметили карандашиком. С этой стороны тоже у нас есть разделение, где будет стоять холодильник, пенал. Это все мы дело разделили, разметили. И да, можем показать, что мы тут убрали перегородочку, окно и двери, для того, чтобы была у нас зона столовая. У нас здесь отдельно кухонная часть, а там отдельно будет столовая. Дальше видео вы увидите. Итак, мы с вами начинаем делать теплый пол. То, что нужно взять, я вам уже сказал, готовьте ваши инструменты. Нам нужно взять уровень и определить сразу место, где у нас подведено питание 220 и где будет стоять термодатчик. Здесь мы высверлим отверстие, так как у нас теплый пол решился уже в процессе ремонта, то обязательно делаем отметочку и берем с вами уровень. И нам нужно здесь будет сделать штрабук. Вот, мы отмечаем, где мы будем делать штрабук. И потом мы сделаем штрабук для того, чтобы завести все провода. Гофру, провод подключения и так далее. И отсюда мы начинаем с вами мотать. Сначала мы берем с вами монтажную ленту. То есть провод пойдет отсюда вниз. И пойдем сразу с вами в правую сторону и начнем наматывать. Соответственно, берем монтажную ленту и начинаем ее устанавливать вот таким вот образом, поперек. Почему именно поперек? Потому что наш провод спустится здесь и пойдет вот слева направо. То есть у нас будет первое крепление вот здесь. Соответственно, вторая линия пойдет у нас здесь. И вот этот провод, который мы используем для теплого пола, нужно иметь расстояние 15 сантиметров. Не нужно делать ближе, не нужно делать дальше. Не экономьте провод, делайте так, как написано в инструкции, и тогда ваш пол будет отлично греть. Есть вопрос, я так понимаю, у зрителей, почему я так мало насверлил отверстий, да, задюбелил. Объясню вам одну простую вещь, уже на опыте. Во-первых, здесь будет заливаться стяжка, это первое. Второе, наши провода в любом случае будут лежать под нагрузкой в растворе. Сверху будет ложиться плитка. Понятно, что для удобства лучше почаще насверлить отверстия. Но так как мы не знаем, где проходят трубы отопления, конкретно где, да, для того, чтобы их не просверлить, не делать лишнюю работу, раздалбывать потом отверстия, паять трубы, опять это все дело подчинять, потому что, опять же, повторюсь, был уже негативный опыт, да, когда электрические полы ложили, насверлили много отверстий и одну и ту же трубу просверлили 4 раза. Поэтому, ребят, если вы не знаете, как именно проходят трубы, то это как сапер, да, ошибается один раз. Поэтому сверлите примерно с краю один и уже в натяжечку делаете ленту и в том краю. Обычно трубы проходят где-то 10 сантиметров от угла.
от стены 10 сантиметров, примерно вот здесь вот проходит штраба с трубами. Поэтому я засверлил здесь буквально там 3 сантиметра от края. Так же самое здесь. Взял 3-4 сантиметра, просверлил, забил. Сверлю не глубоко, на толщину стяжки. Вот. Конечно, лучше использовать покороче дюбеля 6 на 40 и в натяжечку делать. Если вот здесь мы соединяли балкон вместе с кухней, я точно знаю, что трубы проходят. Вот здесь мы перепаивали, радиатор переставляли на другую стенку, то я точно знаю, что здесь и здесь, и в этом месте нету труб. Поэтому мы здесь просверлили свободно. Балкон у нас точно труб нету, но мы так же самое закрепили их по краям. Здесь есть натяжка, провода не подымут наши крепления. Ну и там так же самое по краям распределили. У нас будет здесь один цельный пол под один терморегулятор, потому что это в принципе уже является одним сплошным помещением, но разделенное на две зоны. Кухня отдельно и столовая будет отдельно. Берем стяжку для проводов, там, для чего угодно. Просверливаем вот здесь вот саморезиком. Вот. Для того, чтобы можно было повесить наши провода. Делаем колечко, сильно не затягиваем, чтобы потом можно было снять. Все, немножко подтянули и развешиваем сюда наши провода. Вот, мы закинули. Можно еще раз петелечку сделать, чтобы нам не мешали эти провода для работы. Вот наш термодатчик. Пока мы оставляем его здесь. И его нужно разровнять. Дальше. У нас на нашем кабеле есть начало и есть конец. Да? Вот эти вот черные провода, их нужно будет опять же и один конец, и второй вывести к нашему термодатчику, подсоединить. Вот эта вот связка, которая здесь есть, она должна быть в стяжке, внутри стяжки. Итак, и мы ставим нашу бухту и начинаем, в принципе, начинаем мотать. Но мы разматываем его, чтобы он был у нас, то есть нужен, конечно, хорошо бы иметь второго человека, помощника напарника, который будет помогать вам в этом деле. Итак, оставляем пока, можно, кстати, сразу повесить, чтобы вам этот конец очень длинный не мешал. Вот эта часть будет у нас в стяжке. Здесь термодатчик пока мы оставляем в стороне. И это тоже вешаем сюда. И очень важно, часто многие делают ошибку, как правильно примотать провод. Вот хочу вам показать, можно поближе снять. Смотрите, вот здесь идет у нас два таких вот крепления, полукруглый и язычок такой вот. Лучше всего, конечно, взять отверточку, потому что ногти можно поломать. Да, то есть вы оставляете язычок внизу, ставите сюда, язычок поднимаете, загибаете и сверху зажимаете. Все. И он у нас уже никуда не девается. И мы начинаем разматывать наш кабель. Опять же берем, поднимаем полукруг, опускаем кабель, подтягиваем язычок наш, надо взять отверточку, заматываем здесь сверху и сверху накрываем нашим полукругом. Дальше. Здесь нужно обязательно, чтобы у нас провода были на одинаковом расстоянии. Поэтому высчитываем. 1, 2, 3, 4, 5. То есть нужно посчитать. Сейчас мы возьмем рулеточку, либо угольничек. Где у нас вот есть рулеточка. И мы отмеряем 15 сантиметров. Для того, чтобы каждый раз не ходить с рулеткой, мы считываем 1, 2, 3, 4, 5, 6. То есть 5 у нас свободных и 6 мы наматываем. Здесь мы оставляем примерно тоже 5-7 сантиметров от самой стенки. Да, вот
5, 6, 7 сантиметров. Оставляем для того, чтобы вдруг какие-то плинтуса, либо какой-то провод заштробить, положить и так далее. И опять же заматываем и идем дальше. Считаем. 1, 2, 3, 4, 5. И на 6-ю здесь опять же натягиваем. Весь провод должен быть в натяжечку. Загнули, загнули. Опять же отсчитываем. 1, 2, 3, 4, 5. На 6-й заматываем. И вот у нас есть границы нашей мебели. Нам под саму мебель не надо, нагрузка на кабель лишняя. Отступаем и заматываем. Важный момент. Когда накручиваете теплые полы, обязательно не доходим до радиатора 10 сантиметров. То есть мы его обходим. Да? Потом можно дальше идти, уже ближе к стенке идти. То до радиатора, до всех тепловых приборов и электрических нужно не доходить 10 сантиметров. Для того, чтобы тепло не соприкасалось и чтобы правильно работал теплый пол. Итак, мы с вами накрутили теплые полы. Можете посмотреть как. Начали от двери и расчертили предварительно зоны, где будет стоять мебель и техника. И все цельный пол сделали. После того, как зальем стяжку, мы положим плитку и уже покажу, как правильно подключить термодатчик. Поэтому ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и дальше в следующем видео вы увидите самые интересные классные фишки. И очень важный момент, после того, как мы накрутили теплые полы, берем наш термодатчик с головкой и вставляем вот сюда вот в середину нашего, между поворотами. Здесь мы его потом закрепим. Ну и так же самое берем, для того, чтобы он правильно, в принципе можно его так, чтобы правильно считывал нашу температуру. Все, и вот тут он должен находиться для того, чтобы мерить температуру нашего пола.